Видеоурок по установке SafeStrap на Motorola x 12 Так, для чего он нужен? Для установки различных прошивок и там лунчеров, э кнопок перезагрузки и для русификации, русификации, телефона. Это я сказал, конечно. Так, ладно, переписывать не буду видеоурок. Так, нажимаем АПКшку. Сейчас неизвестный источник включу. Включил. <coughs> устанавливаем Open. Чтобы эта программа заработала, нужно установить рут права. У меня рут права установлены. Так что делаем грант. Yes. Сейчас ждем. Теперь будем устанавливать Save -strap инсталл делаем с помощью этой программы можно будет устанавливать две 3 операционных системы на ваш этот делаем ребут секунду Есть легко устанавливается очень удобная. Также с ней можно и прошивать, и делать резервные копии. Вообще удобно. Так, вот мы зашли в нее. Вот будет. Здесь можно бэкап делать. Бэкап системы. Это копирование. Вайпы делать, очищение. Здесь с помощью инсталла можем устанавливать различные там прошивки, лунчеры и много еще всего. Все. Так, программа работает. Так что. Power okay. off.